я. Хотя пока. Сейчас. Всем привет. Пожелайте мне удачи. Пожелайте мне удачи, ребят. Да-да. Погодите. У меня iPhone. Хотел похвастаться телефоном. Сейчас будет что? Это да, это делал я. Вот, посмотрите, лицо запомнили лицо? Лицо запомнили? Лицо запомнили? Футболку запомнили? Прическу запомнили? Это я. Блин, это я на свой телефон снимал. Да боже, блин. Сейчас будет тач-то. Это делал я. Вот тут я идеально просто сделал сальто. Спасибо за просмотр. Всем пока. Всем привет.